Снова здравствуйте. Сегодня у нас в работе книга 1915 года, Церковная, Минея. В общем-то, книга вот в таком состоянии, как на экране показано. Отсутствует первая переплетная доска вместе с покровным материалом. Там остатки есть переплетного материала. Ну и осталась вот задняя крышка, задняя переплетная крышка. Сам блок книжный в неплохом состоянии. Есть некоторые там порывы, надрывы страниц, и титульный лист, и вот страницы первой тетради, они требуют восстановления. Первоначально была идея восстановить шнуры, потому что частично не разрушено, но когда посмотрел еще и на прошивную нить, то проще оказалось блок разобрать, починить там необходимые страницы, где в этом есть необходимость, и его перешить. При очистке корешка книги от старого клея, армирующей ткани, стало отчетливо видно, что книга шилась на сдвоенные шнуры. Но впоследствии мы сделаем то же самое. Титульный лист и первые страницы имеют утраты и требуют восстановления.
На титульном листе имелись утраты полотна с орнаментом, запечатанным орнаментом. Орнамент симметричный. Он был поврежден именно в углах, справа и слева. Но и там частично он сохранился. Поэтому остатки были отсканированы, сопоставлены и потом распечатали на струйном принтере пигментными чернилами. И уже восстановили непосредственно утрату на титульном листе.
Места мелких утрат были укреплены чайной бумагой. После ремонта страниц шьем блок, шьем на двойные шнуры. Сам способ шитья будет показан на примере другой книги, потому что, к сожалению, как это иногда бывает, файл, который я снимал вот в этой сессии, он, к сожалению, по какой-то причине не сохранился, оказался испорчен. Но сам принцип шитья здесь абсолютно понятен. Перед круглением и кэшированием подклеиваем 2-3 верхние и столько же нижних тетрадей по корешку, чтобы они впоследствии не сдвигались. Опять же, перед круглением слегка проматываем корешок
мучным клеем, стараясь шнуры не задевать, потому что потом еще будем подправлять. А промазываем для того, чтобы нам проще было округлить, чтобы не расползались корешки тетради. Кстати, проклейку можно делать и слабым раствором животного клея, типа мездрового. Намечаем ширину плечиков по толщине переплетной крышки. Приклеиваем корешок теперь уже вместе со шнурами. Монтируем капталы, приклеиваем ткань с помощью животного клея. Затем на ткань монтируем, в данном случае, поскольку эта книга предназначена для частого использования, здесь применили гильзу. У оригинала переплетные крышки были картонными, одна отсутствовала полностью, а на второй картон разрушился, его там подклеивать, восстанавливать смысла не было, поэтому сделали две новые переплетные крышки, склеив между собой 3 слоя 2,5 миллиметрового переплетного картона, клеили животным клеем.
Кончики шнуров распушаем, приклеиваем на переплетные крышки. Дальнейшее оформление переплета делалось объемным рельефом с покрытием кожи.
Переплетные крышки покрыты кожей толщиной 0,6 мм. Для приклеивания кожи на картон использовался мучной клей. После приклеивания кожи на сторонку с орнаментом книгу помещаем в пресс сверху на орнамент. Накладываем мягкий, типа спортивного мата полиуретанового и зажимаем, сильно обжимаем в прессе. Формируем уголки.
На внутренней поверхности переплетной крышки выравниваем завороты и потом в получившуюся рамку вклеим тонкий картон для того, чтобы убрать перепад толщины кожи между кожей и картоном. А уже на картон будем наклеивать свободный лист форзаца с захождением вот на оставшуюся часть заворота и на фальчик тканевой, который приклеится у нас возле корешковой части. В финале обрабатываем кожу защитным восковым составом. И по традиции результат работы в сравнении с исходным материалом. Всем удачи, всем пока. Подписывайтесь на канал, кто не подписан, ставьте лайки и до новых встреч.